Делал я размагничиватель из насоса, из помпы стиральной машинки. И у меня начал гудеть трансформатор, вот этот вот, который я включаю. Я взял другой, начал проверять, гудит. И тогда я вот сюда, вот видите, подпер какими-то железочками. Он перестал, этот сердечник, болтаться внутри катушек. И исчез гул. И вот этот вот трансформатор, который я сделал специально для размагничивания отверток, сейчас мы на нем проверим все это. Он гудит. Но нет, не от отвертки, вот он стоит, он сейчас гудит. А этот вот заткнулся. Этот заткнулся, с этим все прекрасно.